Поговорим еще раз о кашле. Кашель может быть опасен, и это единственный признак бронхиальной обструкции, особенно у детей. Продолжительный кашель всегда опасен, так как вызывает гипервентиляцию легких и создает альвеолярную гипокапнию. Тем самым может спровоцировать приступ удушья. Организм выделяет мокроту. Мокрота – это защитная реакция организма. Чтобы безопасно избавиться от мокроты, у меня в блоге есть ряд упражнений. Но если со взрослым человеком все легко и просто, то с ребенком очень сложно объяснить ему, как нужно правильно кашлять. Но есть ряд упражнений, которые помогут ребенку играючи избавиться от кашля. И в следующих своих видео я расскажу об этих упражнениях.